его первое произведение. Послушайте, если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, кто-то хочет, чтобы они были. Значит, кто-то называет эти плевочки жемчужиной. И, надрываясь, в метелях полуденной пыли врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтобы обязательно была звезда, клянется, что не перенесет эту беззвездную муку. А после ходит тревожный, но спокойный наружно и говорит кому-то: вот теперь тебе ничего не страшно. Послушайте, если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Значит, это необходимо, чтобы каждый вечер над крышей загоралась хоть одна звезда. Или вот такое. Пришел к парикмахеру, спросил спокойный: будьте добры. Извините, пожалуйста, сейчас. Как же это мне надо выключить, а? Выключите, пожалуйста, совсем звук. Пришел к парикмахеру, спросил спокойный: будьте добры, причешите мне уши. Гладкий парикмахер сразу стал хвойный, лицо вытянулось, как у груши. Сумасшедший! Рыжий! Запрыгали слова, ругань металась от писка до визга. И долго хихикала чья-то голова, выдергиваясь из толпы, как старая редиска. И я зашью себе черные штаны из бархата голоса моего, желтую кофту из трех аршин заката по Невскому миру, полощенным полосом его профламирую шагом Дон Жуана и Фата. Пусть земля кричит, в покое обабившись: ты, зеленый весна, идешь насиловать. Сброшу солнце, нагло осклабившись, на глади асфальта мне хорошо грассировать. Не потому ли, что небо голубо, а земля мне любовница в этой праздничной чистке? И я дарю вам стихи веселые, как бибабо, а острые и нужные, как зубочистки. Женщины, любящие мясо мое, и эта девушка, смотрящая на меня, как на брата, закидайте улыбками меня, поэта. Я цветами нашью их мне на кофту Фата. Через час отсюда в чистый переулок вытечет по человеку ваш обрюзший жир. А я вам открыл столько стихов шкатулок, я бесценных слов транжир и мед. У твоего мужчины у вас в усах капуста, где-то недокушенных, недоеденных щей. Вот вы, женщина, на вас белило густо, вы смотрите устрицей из раковины вещей. Все вы на бабочку поэтиного сердца взгромоздились, грязные в калошах и без калош. Толпа зыреет, будет тереться, ощетинит ножки стоглавая ложь. А если мне, грубому гуну, кривляться пред вами не захочется, и вот я расхохочусь и радостно плюну в лицо вам. Я бесценных слов транжир и мед. Вот такое. Молодец. А сейчас молодец. Я предлагаю вам пройти немножко сквером вперед и там увидеть еще одно детище отца Андрея. Это уникальный памятник Льву Николаевичу Толстому. Пойдемте.